Дорогие друзья, Сеул Moscow Car на связи. Сегодня у нас 21 июля, понедельник. Сняли с учета Kia Sorento, которая неделю была назад выкуплена для нашего клиента из Смоленска. Вот. И сделали, получается, по запросу клиента замена масла полностью в двигателе, также замена масла в коробке. Также сделали еще русификатор, полностью сделали на русском. Все это у нас есть, то есть мы можем сделать русификатор. Также сделали немножечко химчистку, чтобы клиент приехал. Уже посмотрите, машина полностью чистая. Повторюсь, машина 21 года, 6 месяца по шилду. Стоимость она обошлась клиенту 32 миллиона. Вон. Вот так вот. Через пару дней скину отправочку, как загружаем мы ее на автовоз. Сеул Moscow Car. Работаем.